Гоша, ну куда ты забрался снова? Ну, что ты? И что ты? А? Что? Ну что, скажи, я не понимать? Я не понимать? Ты нежишься, что ли? А? У тебя нежности, Пуся моя? Вот, что? Ну-ка повтори. Гашуня, что? Ой, что? А? Скажи что-нибудь-то, Гошенька. Давай, что-нибудь скажи. Ну, Гоша,